Communications interface online. Voice system activated. Читала я как-то книжку «Достопамятные сказания о подвижности святых и блаженных отцов». Insufficient power. HEV shutting down. Мы идем туда. Питание. Welcome to the HEV Mark IV protective system for use in hazardous environment conditions. Automatic medical systems engaged. Warning, biohazard detected. Warning, hazardous chemical detected. Луиза. Это на низ. Так, тубзилет. Инсталляция.
Ну что, вот прошел месяц. Убрана дверь. Вот этот порожек здесь. Его придется снимать. Иначе не станет дверь сюда. Вот так я пробовал его долбить, очень тяжело. Без болгарки никак. Это большая, другая работа. Срезание этого порожка. Вместо него будет другой порожек. Еще надо будет также и вот этот подрезать, чтобы короб лег. И там тоже надо будет подрезать для инсталляции, чтобы вода, если течет, чтобы она стекала к трубе, а не оставалась в той раковине, где будет инсталляция, чтобы там не стало. Проведем это вот для слива и поставим на скрытая часть. Вот. Вот так оно сейчас все выглядит. Здесь я рисовал раковину на стене. Наскальная живопись. Так, ну вот как стоит у меня скрытая часть. Вот она, скрытая часть. Так, я купил вот такие вот уголок и такую пластину, 3 штуки. Все скрутил. Да, правильно. С контргайками, шайбами. Так оно выглядит. Вот, все выровнено по уровню. Все, этот уровень есть. Тут прямой угол. Тут уровень, тут уровень. Сделать прямо есть. Это холодная вода. Вот она спаяна, поставим фильтр, кран. И на металл пошла. Это горячая вода. Нужно запластить все. И там надо вольтек. Изменить место. Все, здесь был трудный участок у меня. Сначала тут трубу собрал, спаял. И трудный участок второй здесь был. Оно там немножко, вот видно, немножко кривовато. Так, ну будем надеяться, что все хорошо. Так, и это значит пластина еще крепится на шпильках. Шпильки 6 миллиметровые, они гнутся. Но в принципе на растяжение с ними ничего не до мертвого. А в гирах сидят. И поэтому вся эта конструкция достаточно жесткая. Значит, установка вот такая вот на вот эти вот крепления, они из пластмассы, правда, не выглядят надежными, но предусмотрена заводской инструкцией. Так что вот так вот. Трубы удерживаются, здесь вывод. Вывод буду делать сюда, отведу. Здесь будет душ и хомутом в стенку будет закреплено. Вот такая вот. Внизу пробка на дне. Вот, собственно говоря, вот так оно все выглядит. Там внутри. Вот там латунное основание. В него сажается смеситель, термостат. Это скрытая часть. Здесь скрытая часть отмечена, значит, минимальная, максимальная часть для отделки. То есть у меня где-то на вот этом вот уровне, где-то здесь будет инсталляция стоять, под эти гайки начинаться, здесь заканчиваться. И дальше пойдет гипсокартон, плитка как раз. И потом будет сажаться на смеситель и наличник.
Вот так. Это уже в следующем видео покажу уже, как все получается. Ну вот, прошло какое-то время, праздники прошли. И я решил примерить рукомойничек. Вот он такой красивый. Яков Делафон, Марго и Адеона. Это полотенце вешать, сифончик. Вот так у нас все со временем тут устроится. И пошли дальше. Подводка. Вот идет подводочка. Вот так оно все там выглядит. По крану повесил я, по фильтру поставил. Тут, конечно, сборная солянка из разного пластика. Вальтек, Бонаква, Экопласт и Фугопласт. Чешские. Ничего. С благословением Божьим делалось. Здесь решил отвести от стены вот таким вот способом, построив такой вот отвод 45-45, 90 вверх. Вот такая вот штука. Наличники. Вот она вот так вот все сядет. Ну вот так вот, в общем. Еще один маленький шаг к тому, что будет. Порог еще не долбил, это еще предстоит. Жуткая, страшная долбежка. Боюсь. Вот примерка. Выход на душ. Такая купольная. Так что пока он не повисит под давлением, посмотрим. Так, ну, в общем, все пока сухо. Ничего не капает. Вот так они сухо. Так, ну что, дверь снесена, унитаз снесен, Великий пост. Рожек сбрил я. Вот оно. Сюда можно плитку ложить. Уголки не доделал, правда. Еще сделаем. Там тоже подбрился. Все. Теперь надо ставить каркас под короб, инсталляцию.
Зашивать все в гипсокартон и ложить в плитку. Вот так вот. Вот так все выглядит сейчас. Сегодня у нас 24 марта 2017 года. Так, еще провода надо тащить. Понятно. Ну вот он, умывальничек. Проходит опыт эксплуатации, все нормально. Все это гигиенический душик. Все вот так вот стоит. Ну вот. Поставил дверь. Потом узнал, что это пленка на ДВП. Вот тут сосновый каркас, эмаль. Похоже, честный эмаль. Вот так выглядит дверь. Мне нравится. Магнитный замок. Защелка. Не работает, когда дверь открыта. Так, ну вот. Здесь поставил себе инсталляцию. Боковой направляющий тоже не пустой. Чтобы можно было обшивать картон. Наверху еще не знаю, что будет. То ли шкафчик, то ли тоже защищенный гипсокартон. В любом случае, вот здесь в середине ревизия. Мне надо делать доступ к ней. Как его сделать, как все это внизу, вверху все сделать, чтобы оно жестко было. Я пока не знаю. Так, ну что, инсталляция рассказывала. Уголки я все работал. Все там подложено. Уровень моего карандашика маркером поднял. Не знаю, что у нас получилось, ничего подумать. Вот так инсталляция. Вот. На отметке не метр, чуть ниже, на сантиметр. Вот. Что еще? Жесткую подложку я сделал. Отлично, так крепко стоит. Все по углам, по лазерам. Так, вот она моя жесткая подложка. Ну, тут такие штучки, что все-таки чуть-чуть поддерживать. Она хотя здесь крепится. Спаянная у нас на трубу. Вот они спаянные. Сейчас подниму опоры стоят. Смотрю, птичка. Вот все там. Это стала защелка, пришла в комплекте. Это накрутил, это спаялся. Здесь часть будет зашита гипсокартоном, буду делать ревизионные лючки. Здесь в этой части сделаю гипсокартон с плиткой и с ручкой, чтобы можно было течь вот там. Здесь, поскольку там щитчик, надо будет дверку закрывать. Специально закружу. Ну, сначала обшить все гипсокартоном. Все можно сделать. Потом можно уже делать полы. Я потом это как сделать, потому что сейчас все выглядит. Наконец-то оборудование все стоит. Ну, кроме унитаза. Сегодня у нас 9 апреля 2017 года. Вот что у нас получилось с полом. Вот. Выравнивал пол я. Здесь был спиленный порожек. Здесь была ямка. Сейчас ее нет. Сейчас она вот так вот выглядит. Ну,
Ничего не закрывает. Все висит. Вот так вот. Группа прогресс. Еще один маленький шажочек.